И всем привет, с вами Монщик, и сегодня мы будем продолжать играть в Prison Architect. Да, извините, что вчера, о, ну то есть прошлая серия была без звука, просто я не до конца там настроен, как бы, как бы сказать это, не знаю. В общем, просто извините, да. Так, что же еще рассказать, я ну, даже не знаю. В прошлой серии мы выполнили много заданий, очень много, ну, много, да. Сделали одну комнату посещений. Сейчас я хочу доделать приемную. Да, приемную. Комната. точно приемную, да, приемную. Все супер. Так, кстати, ЖКХ что-нибудь победили? ЖКХ. О, нет, ЖКХ забутали. Так, он вот, все Пойдем. Просто супер. Так, и на сегодня у нас, у нас будет новый ран, конечно же. И это будет... М -м. Так, я знаю, знаю. Кинологи с собакой, ясно. О, это очень долго, но, мы попытаться пытаться как бы. Реформы обозваний точно пока нет. Так, наркотическая булава. давай не знаю. Давайте вот это вот сделаем задание и вот это вот. Ладно. Так, бюрократия. Ой, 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 Так. Тут нужно, ну, знаешь, вот кино с собакой. А где кинолога возьмем? Так, ну-ка, вот собаки уже делаются, да? Так, открывают кинолога. А, кинолога, собственно. И сторожевых собак. Они отлично вынутили по, по, кучу контрабанды в тюрьме и обнаруживают туннель для побега. М -м -м. Собаки очень быстрые, что позволит им легко догнать заключенных. Догонять. Просто супер, что ж. Просто супер. Да. Что мы значим в сложенных охранников на посту, я не А вот тут вот, может быть зацепка. Вооруженный. Да. Открывает арсенал, позволяет размещать вооруженных. Вот, вот, и арсенал. Сколько? Сколько, сколько? 24 сада, день? Ничего, больше съели просто такого сил про реально в барзилии. Ну ладно, давайте будем делать. часов ко мне приехал уже это еще долго. Кстати, смотрите, он камера у него есть. А, ясно. Гунчи заключенного. Эм. А кто это будет делать? Смотрите, сколько у меня тут Да у меня там практически весь арсенал. Вот смотрите, здесь все кто не устали. А один уставший, он не тут, понимаете? Это, это как-то, не знаю, Рано должно быть как-то все-таки кстати вот про это здание не забываем открыть уборку в бюрократии открыть садовство в бюрократии на я не и уборщику да еще и садовник уборку и так и что там и так, вот. садовство так ну садовство и вот уборка по 6 часов получается вместе можно будет сделать о собаки принято просто супер так нужно еще патруль патруль двух финологов кинологов собакой. И хоп. Так, кинолог. Кинолог. Да, на кобеек. На кобеек. Хоп, собака сразу. Да. Носит по персонала. Старожилой пес носит кучу персонала. Ммм, да че они такие мягкие? Да, они Так, давайте назначим патруль. Так, размещение. Собачий покинет, конечно, собачий, только собачий. Так, да, он будет происходить тоже. Да, тоже тут он будет происходить. Se ha reiniciado de corazón. Да, Это все-таки будет такое, будет уже как реальный тюрьма. Да. Бухгалтер это хорошо он все делает, я По... Он открывает второй. Кстати, у меня есть вон сколько банковских счет. Я могу столько охранников нанять. А, ну это мне ежедневный доход на такой. Ладно, давайте двух новых еще Просто чтобы чтобы они ходили тут, бродили. Ну, пусть будет. Ладно. Так, еще персонал я могу сделать. все точно не нужен отвечать? Подумал, бухгалтер. Хм. Да ладно, не нужен он мне. Так повар, охранник рабочий. Да ладно, ничего мне не надо. Да, ничего мне не надо. Кстати, вот пост охраны. Зачем он нужен? Кабинет для охраны. Может быть, следующий. Его сделаю, а сейчас я буду делать кое что другое. Хотя, ладно, всякий случай сделаю. Я может быть. Я что-то построить. можно построить. Мод построить. Ммм, псарня. Что это такое вообще псарня? Место обитания ваших псов. Уже стены минус не здесь, собачка что, что, что. Давайте сделаем. Тогда уж и пост охраны будет. И псарня. так это да, я думаю будет. Так, тут у меня будут офисы. Офисы. Тут будут чисто офисы. Уже одну компьютер поставим, потому что охраны самой. Так, да, контур охраны. Так, да, здание здесь будет у нас морг. Тут слишком большой. Посмотрите. Вот. Контур охраны и морг. Конта охраны? Вот. Комната вот. Не знаю, не знаю. Может быть. А давайте дайте-ка это будет комната охраны, а это будет... Нет. Сейчас дверь будет у нас не тут. А вот это будет морг. Да? Примерно так и будет. Изобранная дверь. Так вот. Так, что же там еще надо в комнате Собачка Стрелки. Шабачкетка с стенами. Стол. Стул, стул под Комната охраны будет. Странно. Так. Стол и как-то ура, ура, ура стоять, двигаться, двигаться подъехать, забыть все так таймерный французский по сторонам какая разница, открой ключ какая разница, сколь, в срань, стоять, не откроет, до кто не закроет стой, пихай, да, он -то, тот опасный человек да кстати, уборку пора и сделать, кстати, Арсенал. Арсенал еще должен был будет. так это, прозрачно назначен. Так, Солнце сейчас, Ну, не знаю, то спят, там, а там дрыхнут. А это там Райденлифт. А, садовство. Почему тут все-таки садов? Нет, я почему-то вообще не понимаю. Вот. Кстати, смотрите, это все строится, все ну, по идее я, а, а, должно строиться. Это что, что, уже построилось, это не очень быстро работаю. больше намного лучше. Да, тут обширное. Да. Так, что ты, опять где? Да. не Стоять. Начальник чек. А что да, ты там ничего Так, что твари Я как есть Зачинчик, это тоже лисичка, зачинчик. М -м -м. да, зачинчик, зачинчик, оцарение. Ты классно не ехал в воду, бы не ехал Да. А зачем мне газон появится? Я не, не понимаю, как газон. Газон. Зачем он? Ну, я, Ясно, чем? Зачем? я он? Вот тут-то зачем он? Зачем мне его привезли вообще? Странно, это странно. Так, что делают? Чинчик, ты ч встал? Уборку помешала. От хочешь. Реально тут, тут, почистили. Да. У нас тут не нибудь готовится вообще. Устал. Перемыли все. Вот не ну, надо, прям все переменили. А тут сколько? 47. Да, он все-таки ну вот сюда, вот сюда, вот сюда. и что. А -а -а. И посетители просто побежали вообще реально просто бегом. Так, тридцать, тридцать, двенадцать, три, три, да самый первый. да. И, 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 так марай. как в нем убираются. Садовник. Конечно, не разделение. Ч? Это странно вообще. какой то странный. И тихо одевают, и все там. Все прям для них. Реально. И грязную форму забирают, а они а не кидают. Мол, у них одевают вообще. Это должно тучи вс. Бурки, А вот туда. Вот. Опа, на паренек. По-маленькому. Ч ты толчки по-маленькому, а? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Он чистый. Он чистый. охранника. Вот. Даже не знаю, что сказать. Вообще. Ну, сейчас будет у меня вот, вот маленький такой арсенальчик будет. Объекты, только служебный дверь Все нормально. Кстати, это я задание сделал просто супер. Ну где этот озеленильчик? Озеленитель. Озим... Озим зеленитый а где зеленики-то я просто не понимаю о дорожку да не А она мараб сначала странно а где мы зеленики да я просто не понимаю куда мог деться в тюрьме зеленитый ой садовник садовник просто куда мог деться в тюрьме я не, не понимаю даже я даже представить не могу не сюда это я что, -то, что, -то, что -то. сейчас смотрите тут вот где трава была и нельзя, я подрягся, М -м -м. не знаю я по начала не знаю что происходит так быстро так сейчас я подожду пока построиться арсенал и закончим так да. так арсенал тут в шкафчик охранник а вот здесь стойка в стол. В стол там стол я устроить могу да не проблема, А все остальное делайте сами уж. На это я просто не способен, да. Так, кстати, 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 ЖКХ. Блин, не натянется, я думаю. Ну ладно, что ж, не бывать тогда это. Не свершится арсенал. Как бы это странно не звучало. Да. Давайте, если фундаменты быстрее, если просто берите и используйте то есть все осталось. Все люди, клонка шли, давай умные, пару умные, давай красавчики. Четыре. Так уже две ружья должно было остаться. Да, все. Молошечко. Создали целый арсенал. Знаете, когда это полезно? Я именно так и Так, стол, ожерение стоит. Шкачка хренка. すいません。

Молим сюда, ясно? Давай. Шесть пятнадцать вместе. Три вооружённые охранники. не смотрим без результата. Да и его собака учуяла, реально говорю. Его собака чисто учуяла. Я тут претензий не буду вообще. Ой, стола не хватает. Они просто смещают другого. Если это можно сидеть. Смотрите. Будем бить не встать, да? Давай. Ну, куш начали. Успеваетесь? Ничего себе, а? да. сейчас ломать ясно. Ох, все чистенько стало. Чисто, чистенько стало. Короче, нигде практически чистенько не стало, даже тут снял не Ну в общем, если вам нравится признанный архитект, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк под видео. Всем пока!